атакер. Все больше прихожу к выводу и убеждаюсь, что смысла устранять отсечки точечно уже в технике, которая довольно старая, нету никакого смысла. Устанавливать навесной испаритель прекрасно, он работает на навесном с капилляркой, который прямо сюда бросаешь капиллярку на клапан, и все прекрасно он работает. И атаки работает, и режимные температуры, температурный режим он поддерживает хорошо, так что смысла точку эту паять нету, не вижу никакого.